Если в конце мытья головы у вас вот такой звук, значит, вы все делаете правильно и помыли голову до скрипа. У меня в руках твердый шампунь, и как раз-таки благодаря ему я получила эффект супер очищенной головы. У него очень приятный лимонный аромат, и он классно пенится. Для меня это удобный формат брать с собой его в дорогу. Я всегда промываю волосы 2 раза, массирую только корни, длину не трогаю. Достаточно, чтобы остаток пены прошелся во время смывки по волосам. Обязательно для питания я наношу маску или кондиционер, расчесываю тщательно волосы, смываю и наношу уже не смываемый уход. Хорошо, что я мою голову раз в 3 дня, иначе моя спина сказала бы мне «до свидания». Перед сушкофеном я наношу уплотняющую пенку, фиксирую волосы крабиком для объема. Это, кстати, классный лайфхак для кудрявых. И сушусь с насадкой. И всего-то спустя 40 минут получается вот такой вот результат. Повторюсь, я могу не мыть голову дня 3, потому что изначально я ее хорошо очищаю. Артикул на твердый шампунь оставлю в описании. Надеюсь, он вам тоже понравится.